Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода такая же, как была и вчера. Сейчас на моем градуснике, если отнять от солнца градусы, примерно 25 градусов. То есть, в принципе, так же, как и вчера. Хотя утром было достаточно прохладно. Светит солнце, очень классная погодка. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Сирена включается. Бахи отдаленные были слышны утром, а уже в течение дня ничего больше слышно не было. Все в городе стабильно, все в городе спокойно, все продолжает работать, ездит транспорт, люди живут своей обычной жизнью. Чем я сегодня занималась? Так и хочется сказать, сном да голодом. То тем, то что-то готовила, то что-то делала. Сегодня, как можете видеть, возле картины Парижа висит вот эта вот прекрасная дама. Сегодня повесили картины, повесили все три, нашли им места. Конечно, они пока висят как одинокие, потому как если с одной стороны повесил, надо с другой стороны повесить картину. Ну ничего, все придет, я думаю, будут еще картины. Что-то розетка мне не нравится насчет картин. Сколько не захожу, написано опрацьовано и никакого движения. То есть было написано, что 27 числа уже картина должна мне прийти, но ее даже не выслали. Никто мне не позвонил, ничего никто не написал. Не понимаю, что с розеткой. Наверное, надо отказаться, заказать другую картину или же действительно поискать еще в городе, хотя не знаю, где уже и искать. Кто-то мне писал в старом городе еще, можно, по-моему, на рынке посмотреть. Но мне кажется, там будет все то же самое. Хотя, знаете, как мне один продавец сказал, что он сам выбирает на свой вкус эти картины. Может быть, в том месте и будет как раз та картина, которая мне понравится. Так что вот такие дела. Я сижу теперь, можно сказать, голодная, потому что так хочется разрисовывать, а нечего. Рецепт терина из куриной печени, о котором я вам вчера говорила, уже есть на канале. Я разместила этот рецепт отдельным видео, потому как подробно рассказала, как и что делать. И я знаю, что очень многим этот рецепт придется по вкусу. Так вот, чтобы не искать долго, рецептик будет в отдельном видео. Еще сегодня я из свиной печени приготовила котлетки. Мой вариант приготовления этих котлет можете посмотреть во второй части видео. Развешиваем картины. В общем, вот здесь место картины возле Парижа. Вот так она висит. Смотрите, друзья, вчера Танечка посоветовала, и действительно я сделала по ее совету. Волосы не серые, не седые, а сделала черными. Волосы у этой дамочки. И мне кажется, так ярче ее лицо подчеркивается. Лицо молодое, а волосы были седые. В общем, это такой, то есть такая импровизация по совету нашей подписчицы. Я думаю, выглядит нормально, интересно. Теперь на эту сторону нужно где-то найти также по совету еще одной подписчицы. Женщина предложила нарисовать или разрисовать картину мужчины в таких же тонах. Ну, я вчера искала, мужчины в таких тонах нет. Будем искать дальше. Ну, а так мне нравится. Выглядит отлично. Первую картину повесили в спальне. Здесь мамочка находится. И она предложила, я думала на ту сторону, вот там повесить, вот часы висят. Она предложила на эту сторону. Ну, да, она так говорит, что парень повернут в эту сторону, как бы, и вот надо в эту сторону. Ну,
Как сказала, так и сделали. Повесили сюда. А на ту сторону уже какую-то другую картину. Может, с людьми, может, природу просто, да? Ну, тоже что-то в таком виде. Вот, Пусть природа будет, может быть, лицо какое-то на эту сторону. нет, ну, может, вот с водой что-то связано с замком. Видишь, тут же такая тематика. Ну, посмотрим. Это мое видение такое, а там какая-то подойдет и сюда. В общем, красиво. Мамочка будет теперь смотреть, да, любоваться. Галерею открыли. Развесили картины. Я не знаю, зачем ты их рисуешь. Ну, мне нравится. Зачем я их рисую? Как? Зачем рисую? Затем, что нравится. Просто мне нравится. Вот увлеклась я этим делом. Не знаю, надолго меня хватит, ненадолго. Но пока мне нравится. Ну и третья картина. Вот этот курортный городок, остров Санторини. Нашла свое место пока здесь. Место, где стоит компьютер, где я нахожусь. И когда заходишь в комнату, как раз вот взгляд на ней останавливается. Может быть, мы потом как-то перевесим картины. Но пока 3 штучки, пока 3 и развесили. Сегодня сделаю печеночные котлеты. Перекрутила я свиную печень, немножко совсем у меня было еще куриной. Перекрутила сало свежее, луковицу большую. И добавила сюда, то есть прокрутила через мясорубку одну крупную картошку, сваренную в мундире. Я люблю, чтобы фарш был густой. И котлеты были такие, знаете, пышные, не расплывались. Вот такие котлетки я люблю. Попробую сегодня их сделать. Все перемешала. Добавила сюда 2 яйца, сушеный чеснок, черный перец, соль. И можно добавить любую приправу для свинины, для курицы, какую угодно. Все хорошо перемешиваю. И теперь сюда же добавляю манку и муку. Можно или манку, или муку, но, честно скажу, с манкой с одной мне не очень нравится. Вообще я обычно добавляю одну муку, но сегодня решила пополам. Манку и муку. Снова все хорошо нужно перемешать. Вот такой получается фарш. Он достаточно густой, медленно спадающий с ложки. Оставляю фарш минут на 20. Фарш я еще добавляю 1/4 часть чайной ложки соды. Теперь все хорошо перемешаю и буду жарить котлеты. Выкладываю фарш в сковородку, разогретую с растительным маслом, ложкой. Буду делать сегодня такие крупненькие котлетки. Обычно я делаю небольшие, но сегодня захотелось так. 5 котлет вот на сковородочку. Все, и жарю до румяности с 2 сторон. Потом я еще доведу котлеты до готовности в микроволновке. Минутки 3 при мощности 750 Вт. И хочу сразу показать, смотрите, что делает сода. Посмотрите, какие пышные эти котлеты. Видите? Ну, потом, конечно, я вам покажу в разломе. Ну и вот котлеты печеночные готовы. И теперь мы их попробуем. Смотрите, какие они пышные. Сейчас я вам покажу серединку. Смотрите. Сейчас я попробую маленький кусочек. Полностью готовые. Я их в микроволновке еще 3,5 минутки подержала. Друзья, сочные, нежные, тают просто во рту. И сразу говорю, соды не слышно абсолютно. Но она свои дела делает. Котлеты намного сочнее, намного нежнее и пышнее. Очень вкусные. Попробуйте приготовить печеночные котлетки вот именно так. И вы будете довольны. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет.
На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно. Всем желаю тишины, мира, всем добра, тепла, всем хорошего настроения, всем спокойствия. Берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.